приехал в Харьков на два дня проведать родственников, захотел увидеться с подругой. Пока стоял, ждал ее возле дома, ко мне подошел неизвестный амбал в маске с угрозой ножа, что нам нужно поговорить, что он наемник, ну, в общем, очень длинная история, как бы разбирались в этом всем. Вот. он отобрал мой мобильный телефон и ну, кошелек мой, соответственно, все, и скрылся в неизвестном направлении. Я пришел вот на следующий день, буквально в тот вечер я уже ничего не мог сделать, у меня было шоковое состояние. На следующий день пришел в полицию, написал заявление, просидел три часа, мы составили протокол, как бы все, детально ситуацию возобновили. Вот, через... Полчаса заходит Олег Михайлович, говорит, все, нашли твой телефон, едем сейчас на задержание. Вот действительно, поехали на содержание и вообще привозят мне телефон уже прям сразу это такой и уже этих друзей так сказать.

районного отдела национальной полиции Украины в Харьковской области обратился молодой человек 97-го года рождения с заявлением о том, что в пятницу вечером неизвестный в маске под угрозой ножа забрал у него личные вещи, мобильный телефон, банковские карточки. Данное правонарушение было занесено в единый регистр досудебных расследований по части 2 статьи 187 «Разбойное нападение». Оперативно-розыскными мероприятиями в кратчайшие сроки было установлено лицо, которое совершило данное правонарушение. Причем ситуация не совсем простая, потому что несколько лиц было участниками данного правонарушения. Одно лицо было заказчиком преступления, второе лицо было непосредственно исполнителем. В настоящий период времени эти лица задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса, проводится дальнейшее разбирательство по данному криминальному производству вещественные доказательства были изъяты и направлены на товароведческую экспертизу Правда, в отношении задержанных избрана мера пресечения в виде содержания под стражей.